Юр, ну что ты, как? Я уже весь мокрый. Ну ничего. Ты же говоришь, там печка хорошая, да? Печка отличная. Даже дров много не надо израсходовать на нее. Топит она не по-детски. Ребята, мы идем по лесу и увидели. Смотрите. Сколько их там? Вон. Раз, два, три. Насчитал я. Извиняюсь за камеру трясущуюся, но не на штативе. Обалдеть. Видимо, лосиха с детьми. Как думаешь, Ир? Да я не знаю. Я первый раз, по-моему, вижу. Да? Живую лосиху по дикой природе. Капец. Вот так даже не поймешь. А, ну вон, да, вот видно, если так. Продолжаем наш путь до землянки. Машину мы оставили вот там где-то. А нам еще идти, наверное, метров 700. Но из этих 700 метров будет спуски и подъемы. Осталось совсем немного. Вот она. Ну, судя по следам, вот видно, сегодня там ходили вот лоси. И, видимо, как будто вот он подошел и обратно пошел. Дальше следов нету. Ну а почему сегодня? Потому что сегодня ночью был снегопад. И это вот новый свежий снег. У землянки следов вон нет, она вся заметена. Скорее всего, там нет никого, и мы сегодня там переночуем. Вот мы уже почти поднялись. А тут прям вот свежие следы лосей ходили. А кто это тут у нас на вершине? На улице тем временем, ну, 0 плюс 1 где-то, скорее всего. Что-то он плохо здесь показывает. Как видим, никого здесь нет. Даже можно не спрашивать, не стучать. Что, Юр, заходим? Да, сейчас. Первое впечатление. Обалдеть вообще. О, смотри, труба появилась. Раньше была старая. Наверное, эти как они, сотрудники заповедника поставили. Да по-любому они. Ну да, кто еще может поставить? Да. Ну здорово. Добираться только очень тяжело, конечно, сюда зимой. Не знаю, как летом. Ну, 2,5 часа вот мы добирались. Давайте зайдем. Рюкзак просто так сюда залезет. Тяжеленный. Представьте, здесь килограмм, наверное, 40. В город поднимать его. Простая задача. Наконец внутри. Да. Хоть здесь потеплее.
чем на улице. Всех приветствую на канале Будни путешественника. И канал Юрия «Каждому свое». Привет. И вот мы наконец добрались в это замечательное место. Это землянка в горах. Часа 2,5 мы с тобой, наверное, шли сюда. С трудом мы дошли. То подъем, то спуск, то подъем, то спуск. Будем сейчас располагаться с Юрием. Очень непростой был сегодня путь у нас с Андрюхой сюда. Добирались, конечно. Все горы собрали здесь, эти Жигулевские, или как они называются, да? Жигулевские Да. горы же это. Лосей встретили. Следы лосей. Ну, Изрядно замочили ноги. в планах сегодня будет интересный ужин. Такой, наверное, редко увидишь. Особенно мясо, которое будет сегодня на ужин. Да, ужин прямо-таки под стать этому месту. Да. Узнаете чуть позже. Пошлите топить печку с нами. Заходите, будем греться. Тем временем печка набирает обороты. У нас уже 36. Пару раз мы уже дверь открывали, потому что тут прям баня уже становится. Если бы не открывали, тут уже под 50 было бы, а то и больше. Друзья, напомню еще раз, что я вот веду канал Telegram этой землянки. И там писали сотрудники национального этого парка, заповедника, то, что здесь приветствуется огнетушитель. И поскольку мы с Юрой сюда пришли, мы решили исполнить мечту сотрудников этого парка. И взяли вот такой вот огнетушитель. Пусть он здесь прослужит, и чтобы больше здесь не было пожаров. Тем временем я спустился с оврага к воде. Вон там город, здесь река. И я иду к гроту, который вот находится. И говорят, там оставили кое-какое интересное брендированное
брендированный подарок, так сказать. Говорят, что не находил и никто им не отписывался. Одна группа вот оставляла. Вот идемте посмотрим. Думаю, надо дойти посмотреть. Декабрь месяц. Лежит снег. А вода-то еще не хочет застывать-то. Прикольно. Слушайте, сколько следов-то идет к гроту. Может быть, там все-таки забрали этот подарок оставленный. Что ж, пойдемте посмотрим. Ну, говорят, тут лежал здесь. Да, слушайте, вот он. Прикольно. Ну, я давно на них подписан. У них очень крутые всякие координаты мест выкладывают. Красивые места нашей прекрасной Самарской области. Ну, ссылку оставлю в описании на эту группу. Заходите, посмотрите. Там много всякого классного. А я пойду дальше. Что, пойдемте обратно в землянку. Сейчас будем с Юрой готовить ужин на вечер. Время уже, наверное, 7 час где-то. А мы ели, часа 3, наверное. Вот я иду по оврагу. И вот пользуюсь таким вот фонариком. Он прям вообще отлично светит. И тут такая штучка есть. Отпугиваю животных, которые, могут отдыхать, лежать, чтобы не встретиться с ними, потому что все-таки у меня нет ничего с собой, средств самообороны. И я один, Юра в землянке. Сеть у него там не ловит. Но мы договорились с ним, чтобы через час созвон был, чтобы он вышел из землянки, и мы созвонились. А так, минут, наверное, 20 еще мне подниматься в гору. Ребята, вот я подхожу. Осталось 200 метров до землянки. Здесь вот такое интересное еще место есть. Вот еще одна землянка. На улице уже совсем стемнело. Поднялся сильный ветер. Выходить совсем туда не хочется. Тем более, что у нас здесь внутри землянки так уютно и красиво. А на ужин у нас сегодня будет стейк и фарш из оленины. Это мясо нам любезно предоставил мой хороший друг и охотник Александр. Спасибо тебе, Саша, за такой вкусный ужин. Большое. Сейчас мы вместе с вами пожарим это мясо на печке и продегустируем его. Давайте начнем с булочек. Ну, а как вы поняли, мы сегодня будем готовить бургеры из оленины. В составе у нас будет листья салата, такие вот помидоры черри, сыр плавленый, специально для чизбургеров, Сырный соус. сырный соус,
Ну и само собой фарш. мясо, фарш. Оленина. Будет необычно попробовать. Я еще ни разу не То пробовал. же самое. Я вообще оленину не пробовал. Давайте, да, вместе с нами начнем готовить это изысканное блюдо, по крайней мере для нас точно. Да. Нифига себе. Он что, работает? Не знаю, возьми. Блин, офигеть. Ребят, представьте, мы готовим, а тут телефон зазвонил. Давайте возьмем. Алло. Юр, шипение какое-то. Алло, да, я вас слышу. Шипение. Охренеть. Просто прикиньте, в землянке телефон зазвонил. Что, пора попробовать бургеры из оленины. Мне даже интересно, как будет на вкус. Ну, пахло очень вкусно, кстати. Давай дегустировать. Давай. Чего тянуть зря. Как сыр растекся. Жаль, что мы этот вкус вам передать не можем. Да, божественно. Приятного аппетита и вам, друзья. Да, приятного аппетита. Юр, смотри. Че? Блин, кто-то идет походу. Где?
Вон свет. Что делать-то? Пройдут, что ли? Там ветрище такая, кто там может ходить? Кому надо, блин, в 12 ночи. Что-то смотри, ушли уже. Ну вот, друзья, и подошел у нас к концу этот вечер. Вот как кто-то приходил, представьте, и все, больше никого не было. Странно, что за люди это были. Надеюсь, и не придут они. Вообще сегодня странный какой-то вечер. Вот этот телефон звонил, свет в окне был. Еще и метель вон там сейчас начнется буквально, наверное, через час, судя по прогнозу погоды. Завтра нас ожидает, наверное, прям вообще веселый день. А сейчас будем отдыхать, ложиться спать, готовиться с силами на завтра. Завтра будет путь, я думаю, тяжелее. Ладно, спокойной ночи. Если будет что-то интересное, включусь ночью. Доброе утро. Ночь прошла хорошо. Выспались. Мыши не бегали. Вообще не было мышей. Ветер просто завывал прям в лицо. Я прям в спальник весь залез. Ну, спал я вот как сейчас. Одет. То есть я не укутался. Сейчас будем собираться домой. Потому что путь будет там непростой. Там вот эту гору надо будет залезть. Ее лезть тяжело. А потом будет легче уже. Там буквально час мы уже в машине. Вот мы поднимаемся потихоньку обратно в гору. Вон там из-за деревьев видно землянку. Метров, наверное, на 200 мы поднялись в высоту. Вот и Юра тоже отдыхает. Вооружившись палкой. Да. А вот. Че, поднимаемся дальше. Осталось чуть-чуть. Какая-то жесть просто. Мы поднялись на гору противоположную, осталось уже, самый легкий путь. И как назло, я забыл штатив возле землянки. Вот туда сейчас пойду обратно по нашим же следам, то есть вниз, и потом опять обратно на гору за штативом. Штатив еще не мой, а Ленкин. Лен, смотришь видео, знай, я иду за твоим штативом. Ребят, найдите Юру, если без зума смотреть. А Юра, вон он. Вон он, Юра, идет. Пробирается через огромные сугробы. Ему лучше вот сюда.
Вот Юра добрался до землянки. Минут, наверное, за 7 спустился. А, вот, да, правда, вот он штатив. Мы вам вот видео снимаем с 2 камер. Как Юра там и как я тут. Принес. Чего только не сделаешь ради качественной съемки. Ну, можно, наверное, сказать, Андрей, что я 2 раза в землянке был, да? 20 минут тебя не было. За 20 минут успел? Да, туда-обратно. Я думал, час или больше. Вот и подходит наше путешествие к концу. Больше не буду, наверное, включаться. Ну вот мы сейчас выходим на тропинку, спускаемся к машине и все, и едем по домам. Вот Юра, который сходил за штативом, уставший. Со штативом. Вот. Подписывайтесь на канал Юры, каждое свое. У него выйдет такой же ролик, мы выпустим одновременно. Вот. Ставьте так что лайки, пишите комментарии. До скорых встреч. Пока-пока. Пока.